Добрым пятничным утречком, друзья! Одесса, мама на связи. Пляж Калитон. 30 мая 25 года, время 8:50. Температура на улице уже 18 градусов. Светит ясное солнышко. Днем будет намного теплее. Температура водички у моря тоже уже 15 градусов. И это очень и очень радует. Всем хорошего, тихого, спокойного и, самое главное, мирного пятничного дня. С выходными вас, друзья!